О, зашлось. Так, вот кто. Ева. Так, дорога, ладно, построим. Отлично, это отлично, это просто замечательно. Домик построим. Так. А это что ли? Ну ладно, я поставлю, но типа другая сторона. Это что же вроде рядом с дорогой? Ладно. Так, чё? Жители въедут туда. Так, жители въехали. 52 жителя. Так это ж прям коммуналка. Там 52 жителя в одном доме живут. Ладно, в 3 хорошо. Так, ну поставим с этой стороны, почему нет? Так, отлично, давайте. Ну первую партию гвоздей, почему нет? Так, гвоздики. Гвоздики делаются. И что это рука мне дает? Ничего. Ну мы собрали гвозди. Так, вот это мы уже можем тут поставить. Отлично. Хорошо. Так, и что? Ой. Не зря гвозди производил, не зря. Прям. Отлично. Так, тут у нас что? Тут магазин, тут ничего интересного нету. Я его просто открыл посмотреть, но тут ничего интересного. В темноте страшно. Включите нам свет, пожалуйста. Ладно, сделаем ветряной, потому что зеленая энергия это хорошо. Я думаю, свет. Спасибо. Не за что. Обращайся. Так, 104 человека. 104 человека в 6 домах. Что? Городу нужен металл. Бесплатно. Хорошо. Так, рука опять. Первая партия металла. Отлично. Производится первая партия металла. Это очень хорошо. Так. Забрали. О, модернизируем свой дом. Строительство домов приносит вам симолеоны и приближает к следующему уровню. Ага. Ладно. О, еще плюс 52. То есть 104 человека живет в одном доме? Вот теперь точно коммуналка. Хорошо. Теперь он больше не воняет. Но я хочу к тебе в город ехать, мне лень. Это обязательно. Ну ладно. Побыстрее. Никак. Побыстрее нельзя. Нет. В городе продаж всегда есть. Ну ладно. Это я и сам могу произвести. Мне лень. Так, спасибо, что зашли. Да не за что. Ну, кстати, это что такое? Это что? Оно так багнулось по-лютому, ладно. Так. Ну, в общем, в целом городок норм, ладно. Возвращаемся обратно к себе. Это что такое? Почему он так лагает? Типа, возможно, да, норм, но у меня, например, прям люто лагает. Я вот озвучиваю, оно прям сильно лагает. Таунхолл. Ну ладно, поставим таунхолл, лишь бы опять у меня не лагало. Хотя... Блин, неохота рядом с заводом что-то. Так вот поставим. Или так. Вот так вот лучше. Так вот лучше. Так. Ну теперь 5 минут будет производиться. Это много так. Давайте взглянем на городской журнал. Опять меня заставляет что-то делать. Мой любимый город, развивающийся город. Много. Города будущего. Уровень 30.
Уровень 30. Ну, а, кстати, не так уж и далеко. Ладно, я дорогу продлю. Так, как она так криво. Угу. Я до пляжа хочу ее сделать. Ну, пока сделаем так. Просто. Потому что, ну, сейчас что толку до пляжа. Я пока вот тут уже поставил вот эти все домики. Тут один построим. Так, еще один построим. Еще одни гвозди. Так, о, новый уровень, древесина. Угу. Так, что мне делать? Так, ставим еще... невозможно модернизировать уже имеющийся. А почему? Что случилось? Типа, это же несправедливо. Это же нехорошо. Я ставлю завод, но почему я не могу поставить новые здания? Почему? Почему? Что случилось? Невозможно. Сначала модернизируйте уже имеющийся. Как? Почему так? Что случилось с этим миром? Что с ним стало? Что-то выполняется мой любимый город. Создайте жилые зоны. Создали. Но почему мы не можем создать новые? Это больно. Это больно. Я ставлю дорогу, но я хочу ставить здание. Сделаем вот так вот. Выполняется. Развивающийся город. Продлите главную дорогу. Хорошо. Угу. Так, ладно. Так, ну что нужно-то? Гвозди, металл. Угу. Так, какой мы сделаем? Вот это, наверное, потому что, ну, типа новый. Чтобы я мог ставить уже имеющийся. Сюда загрузим. Как говорится, пусть оно работает. Угу. Так, один. Ничего, и все. Сколько гаражей нужно, чтобы сменить лампочку? Не знаю, тебе видней. 40 секунд. Долго, долго. А ну поставим. Ладно, я пока не буду ставить, я посмотрю, какие есть зоны. Жилые. Флорентийская зона, стиль модерн. Так. Угу. Это стоимость земли, прогноз благосостояния. Ну ладно. Коммерческие здания. Хорошо, это у нас заводы. Это власть. Власть это очень хорошо. Сити-холл. Что такое сити-холл? Я не знаю, что это. Кто знает, напишите, что такое сити-холл. Так. Там, опа. Опа. Так. Это уже перебор. Это нет, это я не хочу это осознавать. Моему мозгу слишком больно. Я еду в город этого человека. Ведь он может ставить дома. Я приобретаю гвозди. Так, это что? О, кто мы с вами знакомы? Я не знаю. Спасибо за 4 древесины. Угу. Так, ладно, произведем кой. Вот это, потому что я хочу ставить новые. Тут 20 секунд нам надо. Тоже ждать. Вот это. Так, ладно, я исполню свою мечту, продлю дорогу до пляжа. Так вот сделаю, чтобы можно было посещать пляж. Угу. Что у меня это? Следующая цель. На 4000 человек, то есть, когда у меня будет ровно в 10 раз больше, мне дадут завод, новый завод.
Ну ладно. Завода приятно. Что у нас? Ну, сделаем. Так, тут не сделаем. Тут еще долго. Тут еще долго. Ну, какой дом получится у нас? Красиво? Да, красиво. Хороший домик. Угу. Ладно, мне уже как-то лень становится, поэтому думаю, пора уже закругляться. Всем пока.